собрались на рыбалочку. Дождик лупашит, ураган. Короче, все условия шикарные для ловли. Абсолютно все. Просто жесть. Вот нам, блин, этот воскресенье не угадаешь вообще. В принципе, осень. Что мы хотим? Ничего. Приветствую всех. Мы на рыбалочке. Снова нам погода. Палки в колеса ставит. Ветруган сумасшедший. Сумасшедший ветруган. Ну а что делаешь? Осень, октябрь, уже 2 октября. Не дает нам погодка, не дает. То есть, ну что, лето закончилось, что ты уже сделаешь? Приходится в таких вот условиях, какие есть. Что сделаешь? Ничего не поделаешь. Будем все пробовать, будем тестировать. У нас сегодня новые приманки от компании Trinity. Будем их пробовать. Посмотрим, что из этого у нас все получится, что не получится. Пелес будет наш не баунти, диповать мы будем сливой. Водичка холодная. Ну, посмотрим на результат. Мы сейчас сидим почти в самом хвосте. Это 14 сектор. По крайней мере, здесь помельче. Может, кое-как тут лучше прогревалась водичка. Тут рыбка, я думаю, надеюсь, будет лучше, чем там в первых местах. Ну, а там посмотрим. Ну что, поехали к замесу. Так, покажу вам свой новый сектор. Так, вот видите, да? Сектор номер 14. Вот наш помостик. Вот такой вот, смотрите, ветруган. Смотрите, что творит. Так, вот он наш домик. Вот он наш столик. Видно, да? Отлично. Вот он наш домик. Даже, вот смотрите, есть каминчик. Ничего себе, я даже не видел. Так, свет. О, есть свет. Вот он. Тут кроватки расположены, видите, одна слева, справа и одна сверху. То есть вот так вот. Все красиво. Все хорошо. Так, окошечки, пластик открывается. Все культурно. Отдыхать здесь просто прелесть. Так, вон наши розеточки. Так, я поставил на зарядочку Powerbank. Поставил на зарядочку батарейки от Power Pro. Вот так вот нам, вот видите, тут кроваточки, пледики, все чистенько, культурно, все бомба. Просто бомба. Вот такой вот вид здесь прям с домика. Ну, что, ждем, все вообще красота. То есть водоем вообще просто прекрасно сделан. Что еще сказать? Так, сейчас вам покажу с высоты птичьего полета домик. Вон, видите, он как в копанке. Видно от дороги одна крыша. Видите, да? О, пошли щукари. То есть, смотрите, вот видите, с дороги, да? Практически и не видно, что это домик. Так, вон наши, да, пошли беседки. Дальше, дальше, дальше. Все. Теперь ждем только стих, чтобы ветерочек наш стих. То есть вот так красиво. Все бомба. Давайте обойдем с этой стороны, посмотрим, как тут. То есть домик посажен как можно ниже. Видно, да? О. Вот так вот. Так, вот он рядом 15 сектор. Мы здесь начинали, открывали сезон. Тут просто беседочка такая. Ну, в принципе, тоже все хорошо, все красиво. Так, вон даже лебеди плавают. Вот так. Все красиво, культурно. Что-то я отошел далеко. Сейчас это сработает. Будем бежать. Так, 15 сектор. Да, мы тут были, я вам снимал это видео. Вот беседочка 15 сектора.
плавают. Да, ветер, конечно, просто жесть. Просто жесть. Ну все, показал вам. Идем на свой сектор, будет беда. Так. Вот так вот. Все хорошо. Только погода нам не дает. А так все бомба. Все, ждем поклевок. Ну что, поехали, ребятки, поехали. Так, в первую очередь сразу пелец, так как погодка уже холодная, как я вам говорил, настаиваться будет трошки дольше. Так, это 200 грамм. И еще 200 грамм. 400 грамм нашего пелеца. Так, 400 грамм нашего пелеца. Так, есть. Поехали. 40 грамм ликвида слива. Так, 40 грамм ликвидика. Оп, есть. Ох, и запах, просто песня. Так, и где наша водичка? Ага. И 60 грамм воды. В общей сложности масса 100 грамм. Есть. Так, закручиваем. И ликвидик с водичкой перемешиваем. Ну, в принципе, все. Теперь заливаем нашу 100-граммовую массу. 400 грамм нашего пелеца. Так. Это не надо, это не надо. Крышечкой закрываем плотненько. И тщательно перемешиваем. Тщательно, тщательно. Так, ну, в принципе, все. Так, все, пусть настаивается. Теперь, как я обещал, у нас новиночки. У нас на тесте новиночки. Вот такие новиночки от Trinity. Так, это у нас вафтерсы. Вот такие вафтерсы. Так, вафтерс это 10 миллиметров. Вот такие. Кальмар, осьминог, ананас. Видите какой? Это кальмар, осьминог, ананас. Так, есть. Второй у нас амина криль, ананас. Также 10-миллиметровые. Вот такой тоже цветик. Брал специально вот такой желтенький цвет, как бы чтобы чуть-чуть выделяло. Так, теперь СКС 10. Это у нас S идет сквид, К идет криль и S идет кренбери, клюква. То есть кальмар, криль, клюква и с добавлением опять же ананаса. Вот тоже, в принципе, цвет практически у всех одинаковый, только разный запах. Так, есть, это третья. И теперь у нас СКР. S опять у нас идет сквид, К идет криль, R идет у нас робин ред. И опять же с добавлением ананаса. То есть кальмар, криль, робин ред, ананас. Вот тут, конечно, чуть-чуть отличается. Желтенький бачочек такой, оранжевенький. Ну, то есть интересный цвет очень. И вот запах мне больше всего такой нравится. Так, еще одна новинка Balance у нас. Balance Wafter Sport. Тут в одной баночке идут 10-12 миллиметров. Запах идет у нас слива сквид, слива кальмар. Тут интересный тоже такой цвет. Вот смотрите, желтенький, такой непонятно розово-красненький
Ну и внизу получается вареночка везде. То есть в этих всех вафтерсах вот этот вот темный цвет, это есть вареный бойл. А сверху идет поп-ап. Вот эта вот шляпочка. Вот сейчас будем тестировать, смотреть, как его одевать. И в водичке посмотрим, как он будет у нас играть. Так, однозначно возьмем вот этот вот запах, ну, цвет интересный. А для начала, я не знаю, давайте возьмем, как я говорил, мне этот вот нравится СКР. Это Сквид, Криль, Робин Ред, Ананас, да? Да. Ну что, так. Сейчас свяжем сразу поводочек под эти насадочки. Так как у меня связаны под попапы, тут надо волосочек сделать чуть-чуть длиннее, так как это вафтерс. А там кто как делает, кому как угодно, пожалуйста. Это делаю чисто я так. Я уже так для себя привык. Оно, ну, так нужно, я думаю. Так. Затягиваем. Так, где наши ножнички хорошие? Ух, и ветрюганище, ёхарный бабай. Вот там сейчас он накаламутит нам воду. Так. Крючочки у нас будут номер 4, как я говорил, Golden Cage. Так. 20 сантиметров отрезаем. 22. Так. Резиночку. Вообще по-правильному делать не линеечкой это волос, а сразу конкретно на насадочке. Понятно, это все время на рыбалке. Ну, по крайней мере, пока вы тут сидите, вяжете, отдыхаете, сразу вяжите себе поводочек. Так, ну что, давайте вот это тут. Они у нас все 10-миллиметровые. Так, ну, цвет, в принципе, одинаков. Так, теперь, смотрите, чтобы получился попап сверху, значит, мы сверху загоняем иглу. Вот так вот. Теперь засаживаем так иголочку нашу, раз. Так, и теперь, ага, стопорочки. Опа. Чтоб не улетел ветрюган сумасшедший. Вот. Сделали мы вот такой типа полумонтажа. А теперь подбираем волос. Смотрите, как делаю я. То есть это вафтерс, как я вам говорил. Значит, длину волоса нужно регулировать практически на... Ну, то есть вот так вот. Видно, да? Вот я сделаю такой вот волос. То есть он, по идее, должен быть вот так вот стоять. Чуть-чуть длиннее обычного. Для попапа мы, конечно, сделали бы меньше. Вот. Все. Это приблизительно у нас, кому интересно, ну, где-то почти сантиметр. Так. Есть. И мотаем. Так, еще меня спрашивали, как мотать. Смотрите, у нас прорезь ушка, видите, с обратной стороны. То есть мы не сюда мотаем, а в обратку мотаем. О, я уже волос подвинул. Сейчас, секундочку. Мотаем в обратную, чтобы не рвало у нас поводковый материал. Поняли? Смотрите, вон где прорезь идет. Мы мотаем его в обратку. Раз, два,
3, 4, 5, ну и 6 можно. Так, в принципе, все. Так, ну, делаем 12 сантиметров и завязываем здесь уже на петелечку, на 8-очку. Восьмерочка, самый крепкий узел. Так, и все, отрезали. Вот такой у нас получился вот монтажик. Так, теперь проверяем его в водичке. Так, не мешало ничего. Как у нас он будет? Ну, вот этот обычный вафтерс, как я вам и говорил. Сейчас я покажу вам поближе. Видно, да? Вот. Вафтерс плавает, крючочек лежит на дне. Либо вот так вот сейчас покажу сверху. Вот смотрите, сейчас покажу, что он плавает. Видите, вот. Вот поэтому, что я говорю, что сделать длину волоса нужно чуть-чуть больше обычно. Если прижмете его к ножке крючка, то есть он будет практически лежать. То есть никакого не будет. Вот видите, он шевелится, все хорошо. Вот так вот. Так, это у нас десяточка. Это у нас десяточка. Так, теперь убираем его. Так, один готов. Так, делаем второй. Второй у нас будет из баланса. Баланс, видно, чуть-чуть дешевле материал. Ну, там он не на дороже сильно дешевле стоит. Баланс стоит 100 гривен, а дуо стоит 115 гривен. То есть разница небольшая. Просто что, конечно, в граммах. В балансе 50 грамм. Да. А в дуо, по-моему, 30 грамм. Тут не написано нигде. Ну, на официальном сайте Trinity написано, да, 30 грамм. То есть вот так вот. Поэтому дуо чуть-чуть дороже. Как написано, сделано из премиум все материалов, премиум. То есть бойлы уже идут премиум класса. Предназначены под спорт и не только. Так. Отрезаем наши 22 сантиметра. Так, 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 так. Тут у меня уже резиночка была одета, поэтому просто проделаю и все. Так, есть. И обязательно смотрите, чтобы весь поводковый материал, когда вы это самое смотрел, именно на жало. Вот, видите, продеваем именно на жало. Иначе засечка будет неправильная. И, возможно, будут сходы. Ну, невозможно, а будут сходы. Так, берем наш теперь баланс. Тоже интересный запах. Может, возьмем 12. Давайте попробуем 12. Давайте 12 миллиметровый. Там будет десятка, а тут 12. Так. Все так же само. Снизу идет вареный бойл темный. Видно, да? Сверху шляпка идет попапа. То есть мы опять же делаем все, заряжаем сверху, чтобы попап у нас был сверху. Так. Стопорим его. Ой, резиночка порвалась. Вот так вот.
Ага, ладно, ничего страшного, сейчас сделаем новую. Так, это мы отрезали. Так, все. Берем резиночку. Так, отрезали. Продели. Надеваем на поводковый наш. В крючочек и одеваем резиночку. Порвалось, ничего страшного. Хотя резиночка это хорошая. Может, где-то иглой зацепил. Так. Все, так же само делаем. Так, резиночку поставим на уровне жала. Есть. И вот так вот. Вот я вам покажу. Вот волосок делаю так. Все. Начинаем мотать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, тут 7 получилось, ладно. Не принципиально. Никуда он здесь вообще не денется. Так, и 12 сантиметров. То есть он тут на самозатяжке. Чем сильнее тянет карп, тем сильнее он затягивается. Так. И тут же 8 у нас. Все как... Опа, есть. Так, теперь проверим у нас... Так, как этот у нас будет плавать. 12 миллиметров. Тут все выравниваем, красиво. И... О, 12 вообще в идеале практически. Так, не стоит, не поднимает. Но 12 вообще, смотрите. Четенько стоит, практически поставил 4 на жало. Так, как вам поближе показать, чтобы видно было красиво. А, вот так вот видно, вот. Отлично. Вот, видите, да? Стоит идеально. Идеально стоит. Стоит идеально. Так, что? Готов у нас второй поводочек. Так, тут 12 миллиметров, там 10. Ну, вот, в принципе, все. Так, вода нам не нужна. Все. Сейчас посмотрим, что там с нашим пеллетсом. Как я говорю, чуть-чуть будет дольше настаиваться. Ну да, видите, сколько мы вязали, еще сыроват. Ну, уже все, лето закончилось, да. Так, ну, в принципе, все. Осталось зарядить наши флетики. И вперед, вперед. Давно я не рыбачил в такую погоду в ветрюганы. Хотя я вам скажу, что есть такие водоемы, что любят бурю лучше, чем всякие дожди и тому подобное. Особенно мой любимый ставочек Полежаевка. Это на Донбассе. Там любят такую погоду. Бури, ураганы, а карп клюет в такую погоду. Ну, скажу сразу, не на всех. Не на всех ставочках. Сейчас проверим здесь, как рыбка тут любит. Так, ну, в принципе, готово. Чуть-чуть подождем сейчас, пока наш настоится пеллец, и вперед. Так, ну что, давайте попробуем слепить. Так, это у нас правая, 12-миллиметровый. Так, есть. Ох, и ветрюган, ёппересете, не знаю, будет вам слышно, не слышно, но
Ребятки, честно, поделать ничего не могу. Пытаюсь даже кричать, орать. Чтоб было слышно. Так. В таком случае бывает, смотрите, бывает просто смочить. Опа. И все. Вот видите, и все отстало. Так, первый готов. Одно хорошо, что ветер нам чуть-чуть будет помогать бросать. Так, ну что, первый пошел. Это мы где-то там, ага, понятно. Вот ориентир, опа! Ну да, ветер хорошо помогает нам бросать. Так. Ну, а что я тут? Ну, о, это у нас тут задержка, да? О, чувствительность что-то сработала. Так, есть. Один готов. Так, поехали, второй. Так, а тут у нас десяточка, да? Десяточка. Это у нас с Робин Редом. Так. С Робин Редиком. Опа! Ха-ха-ха. Не хочет, а? Сырой еще пилит, сырой. Блин, все, спешим, спешим. Ой. Не даем чуть-чуть настояться. Так. Опа. Опа. Сейчас должно все получиться. Вот, видите, смочили, и все готово. Так. Есть. Ох и ветер. Ветер, ветер, ты могуч. Ты гоняешь стаи туч. Ой. Так. Опа-на. Ну да, кидается, конечно, вообще. Можно не напрягаться. Кидается все само. Так. Есть. Ну, в принципе, все. Забросили, ждем. Так, ребятки, у нас первая поклевка. Не знаю, слышите меня, чи не слышите. Опа! Вот такой карпушка. Вот такой карпушка. Ах ты, ёлка. Блин, ветруганище капец. Не дает нифига. Иди сюда, иди, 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 иди. Опа. Есть. Фух. Вот такой ветер, капу. Так, ребяточки. Ох. Так.
наш карпушка. Карпушка взял на 12-миллиметровую. Так. Разловили мы рокетбейтик, Trinity Bait 12-миллиметровый. Так, чуть позже сейчас освобожу карпика. О! О, желтенький. О, желтенький. О, вот такую погоду. Просто жесть. Просто жесть. Ой, капут какой-то, а не погодка. Ребятки, у нас поклевка вторая. Только выпустил этого карпика. Моментально паровоз. Тянем второго. Непонятно еще что. И поклевки были в паровоз. Значит, карпы. Амуры мы видели, как клюют. Эти были чисто в паровоз. Моментально бур полетел. Так, есть. Вот она. Не дает, не хочет, не хочет, не хочет. Ветер, не знаю, себя не слышу. Будет ли слышно вам? Ой. Ох, тянет, хорошо тянет. О, это как. О, хорошо тянет, а. О, слышите, фрикциончик жужжит. Затянутый, в принципе. Вот так. С легонца. Ой, что клитер выматывает опять весь. Ну где ты, где ты? Не хочет, опять пошел. А вон бурунь. Ох, не хочет, а? Не хочет. Ох и сильный, а? Ох и сильный. Тут мелко, очень мелко. Он чувствует берег, поэтому такие сопротивления. Тут только нужно его изматывать. Только изматывать. По-другому никак. Видите, что творится? Вот он и есть. Очередной наш карпушка.
Так, вот он наш еще один карпик. Ох ты, взял как, а. Ох, как жадно взял. Так, беда. Так. Освободили карпика. Так, ребятки, без 10:06 взяли сразу 2 карпика. Буквально там пару минут дела. Сначала один, потом второй. Вот, разловили мы и на десяточку. Так, а что мы ставили? Мы ставили с Робин Редом, да. СКР ананас мы ставили. Да. Вот на него мы взяли. И взяли на баланс 12-миллиметровый. Тоже взяли. То есть все хорошо. Пока все нормально. И на тот отреагировал карпик. Все хорошо. Пелец наш не баунти, дипованный сливой. Ну, пока в такую бурю, я не знаю, капец. Просто капец. Что там будет слышно, не слышно, как я вас там пытался кричать, орать, но себя даже не слышу, потому что ветер. Ну все, сидим, перезабросились. Карпика выпустили, сидим дальше. Так, ну что, время 20 минут 8. Больше поклевочек пока нет. Перезабрасываемся. Взяли только пока 2 карпика и все. Вот тут такая вот красотень у нас. На улице уже практически темно. Ну, практически уже темно. Здесь хорошо. Не дует, не капает. Вообще бомба. Просто бомба. Отдыхать — одно наслаждение. И отдыхать, и рыбачить. То есть вообще песня. Ну что вам рассказать. То есть я уже говорил вам, разловили мы наши бойлики. Надеемся, будет еще какой-то результат на них. Ну, а там дальше будем наблюдать. Если это самое, значит, поменяем еще какой-нибудь другой запах поставим. А так, в принципе, пока, думаю, не стоит. В тот раз у нас тоже было, наверное, 1 или 2 поклевки, да, до вечера, и все. А потом все пошло с утра. Были поклевки, да, у нас ночью карпиков, а амуры клевали у нас с утра. Ветер не стихает. Сумасшедший ветер, вообще сумасшедший. Я думаю, вообще ничего толку не будет. Делов не будет. Тут просидим. Ну, хоть ни на голову не капает, не дует. То есть вообще все замечательно. Так рыбачить, я думаю, можно даже и в минусовую погоду. Так что вот так вот. Так что всем рекомендую. Кто хочет, приезжайте, пожалуйста. Кто рядышком, тут вообще красота. Ну что, все, наблюдаем, сидим, ожидаем дальше. Доброе утро. 7 утра. На 7 утра у нас больше ни одной поклевки с вечера. Ни ночью, ни утром раннейшим, ни на сейчас. Поклевок пока нет. Буря не прекращается, ветер сильнейший. Только что закончился дождь. То есть вот такие вот погодные реалии на октябрь. Ну, что сделаешь? Это уже не лето. Тут приходится приловчаться к этой погоде, к этим условиям ловли. Ничего, что сделаешь? Надеемся, что что-то, думаю, еще поймаем. Только перезабросились еще раз. Ночью вставал, перезабрасывался пару раз.
ну, делов пока нету, вообще нету. Ну ничего, на данном этапе у нас только 2 карпика, ну уже неплохо, уже, как говорится, от нуля ушли, все хорошо. Ну ничего, главное, чтобы не было дождя, ветер, ладно, черт с ним, конечно, но чуть-чуть бы, конечно, было потише, было бы вообще хорошо. А так, конечно, ну ничего страшного, ничего страшного. Это осень, ребятки, не лето. Все, ожидаем дальше, надеемся на хороший результат. Так, ну что, ребятки, 10 утра, поклевок нет. Ветер не прекращается, не дает нам порыбачить нормально. Буря. Вот такие вот погодные условия. Вот сейчас только-только вышло солнышко. Возможно, что-то нам даст это. Еще есть у нас пару часов времени. Возможно, удастся что-то поймать. Ну, вот такие вот условия. Что сделаешь? Глубина здесь 1,60 м, 1,50 м. Вот поэтому очень трудно на такой глубине. Тем более в такой ветер, ураган. Там все калашматит внизу так, что вот оно, ничего и не видно. Вот так вот. Ну ничего, есть надежда, 2 часа у нас еще есть. Ждем. Так, ну что, время уже 1 час, делов нету, абсолютно нету, поклевок нету. Перебрасываемся, ну, не дает нам ветер на такой глубине ловить, не дает. Ну ничего страшного, рыбку мы поймали. Хотелось больше, но ничего. Будем заканчивать, потихонечку начнем слаживаться. Может что-то клюнет, пока слаживаемся, а потом выложу. Ну, скорее всего, что вряд ли. На такой глубине обычно, при таком ветре, там кормовой базы практически не видно. Вот поэтому очень трудно найти карпу, амуру, питание. Ну, ничего. Всем спасибо вам за комментарии, всем спасибо за подписки. Ставьте лайки, мне будет очень приятно. Пишите, чем могу, тем всем помогу, расскажу. Секретов абсолютно нет, никаких. То есть вся абсолютная правда. Отсидели, откурили бамбук, как говорится. Ну, так в реалии настоящей рыбалки. А не так, что як на пианино клюет, как говорят, на все. Ну что, все, всем спасибо, до следующих рыбалок. Вот вам покажу эту бурю. До сих пор эта буря дует. Сумасшедший ветер, смотрите. Видите, ломает деревья, гнет. Какая тут рыбалка. Ну, вот так вот. Как бы тут чуть-чуть затишье. Это здесь для заброса хорошо. А там на большой воде, на открытой, там полная Ж. Ну, вот так вот. Ну ничего, рыбку поймали и хорошо. Все, до следующих рыбалок.